мама. Привет, друзья! Привет всем узникам замка Карантин. Коротко о наших делах. Я таки разболелась. Я не знаю, ребята. Очень многие пишут о том, что сходные симптомы. Скорее всего, это не оно. Вот такой мерзкий кашель. Утром все забито, вот эта вся трахея, все, и у меня танзелит кошмарнейший. Слабость такая, как какашка. Вы заметили, да, что был перерыв небольшой, что мы выпустили там песню Насти с Димой, но не выпустили влог за один день, потому что я просто лежала. Потом работала в компьютере, домашки проверяла и так далее, но просто не могла встать. Дома срач! 1,5 дня я не убирала, и Димка тоже был занят. И дети просто разволочили все по квартире. Ну как они могут делать такой срач за такой короткий период времени? Все в игрушках, в шмотках, в тряпках, в машинках, все под ногами, все конструкторы. Просто я не буду показывать, простите. Я знаю, что у многих из вас то же самое. Это нормально, наверное, да? Но я, честно, ужасно психую. У меня, вот я говорила уже, когда порядок, у меня впечатление, как будто все в порядке, все везде хорошо, и значит хорошо. Я когда смотрю на этот срач, у меня вот так вот типает глаз. Потому сейчас начну со спальни. И в сторону зала буду двигаться, убирать это все, разгребать. На Настю надежды мало, что она поможет мне в этом, но будет видно. По поводу ситуации в стране, так не хочу это рассказывать, ребятки. Вы все можете, наверное, почитать. Волна поднимается. Знаете, есть такая картина «Девятый вал». Это как одна волна, вторая, потом такая волна нависла, большая и грозная. Вот у меня такое внутреннее ощущение этой нависшей волны. И я опять повторюсь, самые счастливые это те, кто сейчас болеет и переболел, и они выздоравливают. То есть в легкой форме они переболеют и могут выдохнуть. Возможно, у них даже будет какой-то иммунитет, они не заразятся повторно, и все. Потому что, ох-ох-ох, думаю, что не минует сия чаша и нашу страну, судя по тому, что творится в странах с достаточно развитой медициной. Это же самое США, Испания, Италия, Франция, Германия. А у нас только так в одной из больниц сразу 20 медиков, фух, и все больны. Ах, ладно. Все равно верю, что будет все нормально. Это же закончится когда-то, правда? Пока делаем то, что можем. А самое главное, что мы можем делать? Сидеть дома. Не способствовать распространению быстрому этой всей болезни. И чем-то себя занимать. Чем мы будем себя сегодня занимать, тоже покажу. Но сначала я себя займу уборкой. Честно скажите, у вас срач или порядок? Потому что мне кажется, что у всех порядок, а у меня одной срач. У меня постоянно какой-то, наверное, бзик по этой части. Ладно, меньше трёпа, больше дела. Пошла выгребать. Николай работает за компьютером. Ты компьютерщик? Да. Ты программист? 45. Просто работает. Зарабатывай деньги. Что, сейчас карантин, время сложное. Все, кто на удаленке с компа работают, деньги зарабатывают. Работай, солнце, работай. Наработался уже, да? Это мне тукать. Я покажу. 1, 2 и... А Настя терзает скрипку там где-то на заднем фоне. Вот это соседям сложно, ребята, слушать. Но я вам скажу, они 2 года делают ремонт с 12,4 перфоратором. Привет им большой. Ну все, здесь я разгребла, в принципе. Комод, вы спрашивали, пользуемся мы? Да, мы пользуемся, нам до сих пор удобно. Правда, он весь доверху, снизу доверху забит детскими вещами маленькими. Надо их перебрать и кому-то отдать. А так, кстати, шторы. Надо постирать шторы, что я давненько их не стирала. Продолжается карантинная эпопея. Еще одна карантинная боль, которую со мной могут разделить десятки тысяч девочек. Наши маникюры. Замечательный мастер. Смотрите, отросло уже сантиметра, не сантиметра, а миллиметра 2, наверное. Хоть бы скол, хоть бы намек на то, что оно где-то отпадет. Жалко снимать, но надо уже будет как-то его... Фольги нет у меня. А его надо снимать с фольгой. Ну, пока. Пока пусть потелепается. Что делать? Мне кажется, полмира сейчас так ходит, девочек. Лен, ты что делаешь? Гуляю. Не мешай. Дышишь свежим воздухом, ты хочешь сама погулять? Да, я пошла погулять сама. Смотрю, думаю, боже, такие окна грязные, надо погулять как-то более активно.
помыть окна. Так светло на улице, хорошо, тепло. Боже, как же хочется на улицу, ребят. Может, как-то... А нам надо мусор вынести? Вроде бы я вчера вынес, но можешь новый вынести какой-то. Какой-то новый. А что-то купить надо? Да, обязательно. Да? А что? Ну, может, ты реально сходишь куда-то? На улицу? Подышать? Ну да. Ну, я сейчас поубираю и пойду. Чуть-чуть. Какой-то воды взять, не знаю, что-нибудь. придумать. Молока купить. Молоко у нас есть. Отстань, пожалуйста. Не нагнетай. А как вы гуляете? Только, пожалуйста, сейчас напишут, а у нас частный дом, мы во дворе шашлыки жарим. Можно просто расплакаться. Бабушка Лариса, кстати, ужасно кашляет. Блин. Ну вот как это возможно? Неужели от нас на еде оно ей поехало? Ну вот как? В Виктории вроде там они все заболели. Ну, в общем, понеслась. Становится уже не так смешно и бодренько, ребята, как неделю назад. Ладно, все, я гуляю. Не мешайте мне. Ну вот кто рад карантину, так это, конечно, дети. Когда же еще мать вам сырники-то делала, а? Не помню. Ну вот, и я тоже. Вкусненько. Коля, а ты хоть пробовал сырники? На днях, Настя, позавчера я делала вам сырники, а позапозавчера делала блины на миндальном молоке и оладушки. Да, вы у меня весьма... Я не помню, когда это делала. Конечно. А, я вспомнила, сейчас. Так ты до голубцов докатишься скоро. Докачусь до печенья, голубцов и бисквитов. Я уже прям вижу тенденцию, Дим. Что с людьми делает карантин? Коля, бери сырник, пожалуйста. Коля, сырничек возьми, зайка мой. Я пальцами не разрешаю кушать, котик. Сырником разрешаю, пальцами не разрешаю. Давай, поехал. Я хочу попробовать. Пытаюсь победить сырники. Не могу сказать, что у меня прям получается. То я их пережарю, то еще что-нибудь. Но они вкусные, но не такие, как я хочу. Я избалована. У нас когда-то в ресторане делали такие чудесные сырники. Очень хочу научиться делать такие. Наверное, проще повару написать в СМС. Правда, Дим? И попросить рецептик. Видимо, да. Кстати, мам, Да. как в Карпатах ты сделала? Боже, это лучший комплимент в моей жизни. Сделала это как в Карпатах. В Карпатах было очень вкусно. Приятного аппетита, детвора. Ахыпла. Спасибо. На здоровье. Дима съездил в школу. Пришла наша учительница и всем повыдавала тетради. Хотела сказать. Тетради мы будем учиться. Да, ребята. Вот это вот все мы будем учиться дома. Но не совсем так, как было до этого. То есть, что сами сели, сами открыли, сами учимся. Весь этот пакован мы будем обрабатывать дистанционно вместе с учителем. То есть будут каждый день уроки. Начнутся они уже завтра. Это будет Google Classroom, в котором будут проходить уроки, где нужно будет задавать домашние задания. Тут будут, здесь можно задавать вопросы, тут будут всякие новости курса и комментарии от учителя. Здесь будут задания, которые нужно выполнять и отправлять Ларисе Дмитриевне, она будет это проверять. Вот украинский, математика, все так же. А у вас как вообще занятия проходят? Потому что у нас будут так. Что ты думаешь по этому поводу, Анастасия? Мне нравится. Не надо, Что именно? Что мы дома будем не учиться. надо быть. И не надо вставать в 7 утра. Ну, в 8:30 будет начало урока. Не надо. Я очень надеюсь, что в 9 они же не изверги слушают. Заводи, мам. Господи, прости, Мам, зачем? заводи. Зачем? Я тоже не Если понимаю. можно проснуться в 8 и начать в 9. Потому что у вас очень много всяких уроков, которые нужно сделать. Но с другой стороны, Настя, сегодня будут переводить часы. И то, что было раньше 8, теперь станет 9, вы все равно будете на час позже просыпаться. Поэтому ничего страшного. У тебя последний день свободы, но сегодня надо выучить еще стих и перебрать все наши тетради. Подготовиться к завтрашнему дню. Понятно? Мужики, вы тоже гуляете? Да, рядом с супчиком. Да. Не, мы смотрим, там где-то ворона была у нас. Но где-то она куда-то пропала. Есть Колечка, Коля, а можно тебя спросить? Да. Коля, а что такое любовь? Любовь, я обожаю, потому что нас. Настю, потому что обожаешь. А кого ты еще Но обожаешь? она не обещает. Она тебя обижает? Да. А ты ее обожаешь? А ты ее обижаешь? Да. Это у вас такая любовь. А кого ты еще обожаешь? Папу. Боже.
А кого еще? Еще маму говорит. Мама тоже обожаешь. Да. А почему ты нас обожаешь? Потому что я люблю. Как классно, что они вообще не задаются этим вопросом. Такой зайка. Вредный, Николай. А кто из вас вреднее все-таки, ты или Настя? Кто самый вредный? Ты или Настя? А громче скажи, потому что я даже не слышу. Это я. А почему? Где могу Что ты можешь? Говори громче. говорить. Потому что ты можешь говорить. Потому ты вредный. А разве Настя не вредная? Вредная. Ну, вы друг друга стоите, ребята. Но она вредная. Она вредная, А да. ты вредный? Нет. Нет, ты не вредный. А Я кто? вредный. Он уже был вредным. Боже, ну он так разговаривает. Когда она отобрала свинку Пеп. Отобрала свинку Пеппу у тебя. Тогда Настя была вреднее, да? Да, а я не пытался отбирать эту свинку. И Пеп. что? Потому что я хотела отобрать, а она не дала опять. И как вы решили этот вопрос? И я зову Настю. И ты ее укусил, небось, или еще что-нибудь, да? Нет, А что? поймал это. Просто поймал? У них постоянно какие-то разборки, но все А равно когда это ты обнимашками пытался? заканчивается. У Насти отобрать телефон. Ее. Кто был самый вредный? Это я. Я не отобрал. Вот вы можете четко себе сейчас представить такую Я пальму, пила Настю. пальму первенства, такой золотой кубок с надписью «Самый вредный», и они тягают его из рук в руки туда-сюда целый день с утра и до ночи. Ну вот так мы и проживаем наш карантин. Вечер продолжается у нас очень вкусно. Сегодня день театра, ребятки. Да, конечно, своеобразно он празднуется нами. Я имела к театру отношение 6 лет. 5 лет театрального института и год я еще проработала, можно это так назвать, да, мы играли спектакли в Сузирье. А Я Дима- тоже имел отношение к театру до карантина. С какого Прямое. года? С 2005 года это то, что театрально официально... Театрального университета, Да, а потом а до сразу этого? же после университета Приехал мужик, который не имеет отношения к театру. полицейский. Но по сути, с 2005 года, это уже 15 лет, но до этого ты играл в школьном театре, и у вас был замечательный театр. То есть еще Да, добавь туда который- несколько лет. Выигрывал в городских конкурсах. Да. Этот шум, это полицейские работают там у нас. Саботажник родительских видео. Мы решили отпраздновать вечер. Мы раз в неделю себе заказываем всякие вкусняшки домой. Честно. И сегодня заказали у наших друзей. Мы работали много лет, кроме того, что мы имеем отношение к театральной сфере. Мы работали в гостинично-ресторанном бизнесе, пока учились в институте. Мы ночами работали... Да что ж такое, Николай, уймись ты уже! Мы работали 9 лет в ресторанах, и вот одни из наших коллег открыли прекраснейшую доставку. Они готовят такую вкусноту. Я сейчас покажу, ребят. Предупреждаю, если вы не ужинали, можно захлебнуться и испытать всплеск неконтролируемой агрессии в нашу сторону. Голодным людям Зависть. смотреть на... Да, надо что-то запрещается. покушать. Следующие кадры могут нанести травму вашей психике. Смотрите, это тунец. Боже, какая красота. А здесь лосось. Тоже с красотищей. Авокадо. Сладкие роллы детям взяли. Это Филадельфия наша любимая. Боже, я уже сейчас захлебнусь просто. Прелесть. Кстати, в Киеве вот эта доставка я очень рекомендую. Это мои друзья. Мы работали вместе в ресторанах много лет. Я ручаюсь за качество абсолютно. Вы будете довольны, ребята. Свежайшие продукты. И у них сейчас очень большие скидки, как и у всех, кто занимается доставкой. Например, если заказываете 2 таких боула, полка неправильно называется, по-моему, второй с 50% скидкой. Так, в общем, ребята, все, хватит снимать, надо кушать. Я, ребятки, этот запах ни с чем не спутаю. Вот мы работали в ресторанах, и мы работали в одном из самых дорогих ресторанов, который специализировался по свежей рыбе и суши.
На то время мне казалось, что они стоят космически дорого. Это так и было на самом деле. Какой же там стоял замечательный запах из свежей вкусной рыбы. И вот они пахнут так же. Я только открыла пакет. Ах, как собачка Павлова сразу сглотнула. Действительно очень вкусно. Я очень радуюсь, когда бизнес выживает за счет своего качества и уровня, как это правильно называется, клиентоориентированности. Вот. Поэтому очень даже советую. Ссылочку смело размещу в описании. И Колянчик топчет. Мы ему из боула насыпали рис, манго, фасольки, все, что ему можно. Конечно же, он не ест свежие суши, но кушает то, что можно ему. Тебе вкусно, котик? Садись, кушай. Да, хорошо.